В Якутске каждую весну остро встает вопрос ремонта дорог и уборки улиц и тротуаров. Мы спросили жителей города, как они оценивают данную работу. Немножко пыльно, да. Так-то сейчас вот зеленые насаждения посадили, сейчас более-менее преобразился, и хороший город стал. Ну, по центру нормально, как говорится. По центру нормально. Проспект Лермонтова, Юнского нормально. А по краю там, где там автодорожка, 17 квартал, Сайсар вообще ужас. Насколько можете оценить в целом чистоту улиц, дорог? Простите, но троечка. Все. Ну а о том, как ведется ремонт дорог, уборка улиц и дворов, а также озеленение города, мы поговорили с мэром столицы Евгением Григорьевым. Ну, первый вопрос у нас после исчезновения луж с города, откачки луж, это, безусловно, уборка дорог и улиц. В каком направлении работа ведется? Работа ведется в круглосуточном режиме. Сегодня ведется работа в рамках уборки улично-дорожной сети, в рамках уборки прилегающих территорий многоквартирных домов силами управляющих компаний и территориальных округов управления. Также убираем с тротуаров, общественных пространств. Всего у нас в ночное время работают 6 подметальных единиц Якутдорстрой, это Бродвей и Искандии, пылесосы. В дневное время у нас работает 5 единиц с Бродвеев и Искандии. Дополнительно работает маленький пылесос Джонстон, а также большой пылесос Джонстон на базе КАМАЗа, который мы приобрели в прошлом году. Порядка 70-80 дорожных рабочих по линии Якутдорстрой и дворники, значит, территориальных округов управления. Всего у нас порядка 200 человек ежедневно выходит на городские улицы для уборки от смета, пыли, песка и так дальше. В целом хотелось бы сказать то, что есть замечания со стороны граждан по уборке и поднятию пыли, которые мы фиксируем. Поэтому ведется работа по культуре труда, чтобы был более активный пролив водой для обеспечения обеспыливания. Подытоживая тему вот пыли, если я не ошибаюсь, этой зимой уже использовали новую методику отсыпки, новый материал. Он никаких проблем не дал, пыльнее не будет? Смотрите, у нас при уборке с прибордюрной части, с тротуаров отсева, который мы используем в зимнее время, он сложнее его убирать, но факт, что его используется меньше, чем песка. Мы в разы меньше, чем песка, использовали в этом году отсева. У нас в зимнее время аварийность, значит, и количество предписаний от надзорных органов в связи с гололедами и так дальше было меньше, поэтому с этой точки зрения он эффективнее. Вопрос в уборке, в обеспечении быстрого качества уборки в летнее время, здесь, ну, вот, в целом, я считаю, что эксперимент оправданный. Другой вопрос, что есть нарекания со стороны автовладельцев, что в зимнее время там были сколы на лакокрасочном покрытии и так дальше. Поэтому будем обсуждать, будем уже отталкиваться от имеющегося опыта. Посмотрим. Я предлагаю перейти к озеленению. В этом году планы более чем масштабные. Сколько я знаю, у вас там целых 5000 саженцев, если не больше. Вот как за ними будет вести уход? Ведь одно дело посадить, а другое дело еще это все вырастить. 11 тысяч кустарников и деревьев, планы утвержденные в этом году, и 1 миллион 570 тысяч цветов мы должны высадить. В целом мы понимаем, что текущий подход по озеленению требует колоссальных усилий с точки зрения эксплуатационной фазы. Одно дело посадить, другое дело ухаживать. Здесь вы совершенно правы. Мы в этом году разработали новые маршруты полива. В этом году будет использоваться экспериментально первый капельный полив. Мы его сделаем на сквере имени Лонгинова, это в Сайсарском округе. Собственно говоря, такими способами мы будем постепенно приходить к поливу, который использовался бы без человека и без техники. Ну, я предлагаю перейти к теме благоустройства дворовых территорий. Сейчас идет большая масштабная программа. Вот как у нас в Якутске продвигаются дела? У нас в прошлом году был сделан рекордный объем по программе нашего Илдархана «Мой двор», а также программе «1000 дворов на Дальнем Востоке». Мы отремонтировали 75 дворовых территорий. Это абсолютно рекордные показатели. Большой объем был сделан. Сегодня мы весной 2023 года ведем работу по объезду всех дворовых территорий. Ну и давайте вот заключительный вопрос, уже поговорим о дорогах, точнее о ямочном ремонте. Но хочу сказать, вот я сюда ехал на интервью, когда к вам, я видел в интернете, если не ошибаюсь, на Курашова положили асфальт, и вот там люди его в руки берут, он крошится. Это вот как раз-таки история прошлогоднего года, гарантийных обязательств. Мы заставили это все сделать еще
в прошлом году заактировали, поэтому, ну, это по гарантийным обязательствам, за счет подрядчика он сам перекладывает. То есть, да, это не то, что вот мы увидели, там кто-то расслоил, нет, это мы заставили подрядчика поменять весь этот асфальт, по которому у нас есть претензии по качеству. Ну и по ямочному ремонту 12 участков горячим методом, да? Вы знаете, у нас в общем по ямочному ремонту. Ямочный ремонт всегда выполнялся силами Якутдростроя на территории нашего города. Ну и плюс, значит, в целом где-то около 10-15 тысяч квадратных метров у нас ежегодно делалось. В этом году мы поступили следующим образом. Мы понимаем и видим количество обращений граждан, которое направлено на то, что основная претензия — сделали пропил, и долгое время там проходило между закатыванием нового асфальта. Для того, чтобы ускорить этот процесс, мы в этом году привлекли дополнительно к этому процессу еще 4 организации. Сегодня уже сделано более 5000 метров квадратных ямочного ремонта. Обычно к этому времени порядка 2000, там, 1500-2000 квадратных метров бывало. Поэтому в целом могу сказать, что основные, значит, пожелания жителей города Якутска учтены по ускорению этого ремонта. Мы в этом году цели себе ставим прийти в районе там 16 тысяч квадратных метров. Сейчас будем и ведем работу вот, в уточнении бюджета дополнительно еще 10 миллионов выделим на ямочный ремонт. Ну и будем не останавливаться, а проводить эти работы в таком же ускоренном темпе, потому что ямочный ремонт нужен здесь и сейчас, весной, а не осенью.